Один-два-три перевірка мікрофону. Один, один два три один, перевірка лавіки. Це стартап шоу на години. Сьогодні ви побачите не тільки цю красуню лавіку, але і ще стартап шоу, у якому як завжди, гості, як завжди, нові технології і Поэтому... декілька стартапів. Начинай от вашевний <laughs> світочок. Нажимає вимикніть цей телефон. вимикніть цей мікрофон. У нас в програмі селфі з левітацією. Найменше у світі пральна машинка. Гаджет, який контролює чистоту воздуха. Що змушує успішних українців змінювати Кембридж на Київ? Про це будемо спілкуватися із метром Подолієвим співзасновником iHub. Переходим к любимому нашему календарю и вспоминаем, что происходило 15 сентября, например, в 1971 году. А я вам скажу, что именно в этот день создана международная неправительственная организация Greenpeace. -ху -ху. Сфера деятельности которой, между прочим, заключается в охране окружающей среды, а также еще и в пацифизме. Вот так. 1997 год. И мы приветствуем зарегистрированный домен google.com. Ура! И дальше мы, как всегда, будем, естественно, брать все в свои руки и руководствоваться, так сказать, внутренним нашим эго, желанием узнать, насколько интересуются наши любимые и дорогие артисты старт, стартап сленгом. Ребят, сегодня мы узнаем, что такое опцион. Опцион. Еще раз. Опцион. А? Опцион. Экстра мужливость Опцион, но что-то из. А, ну да, да. Очень много аукционов. Собственно, здесь вот. Э, а, господи. Там аукцион техники, здесь аукцион искусства. И вы себе выбираете, куда идти. Что-то с количеством связано. Мой мозг сломался, когда услышал слово опцион. Когда я собираю уже все в коллекции, все воедино. Все. Для меня это опция. Совершенно серьезно вам расскажу о том, что же это такое. По сути, это документ, который свидетельствует о праве приобрести или же продать ценные бумаги, те же акции компании, на определенных условиях в будущем, с фиксацией цены на а... время действий подобного контракта. Все сложно. Повторите, пожалуйста, и записываю. Ну, а насправдь хочу додать. Дружи, додайте ему дню больше фану, креативу и Стартап-шоу в низкофетровым домом продолжается. Далее, остальные новинки из свиту IT-технологий. И вот, как всегда говорят, хорошему танцоры и балетки не мешают. Есть парень некий под названием Майкл Джоу. Он есть профессиональный танцор, между прочим, классического балета, и работает Воу -воу -воу. на серии необычных селфи. Если Прямо сейчас вы залезете в его инстаграм, вы увидите невероятно много порхающих селфиков. Причем не просто так там возле стены, а в самых разных необычных ситуациях жизненных. Например, два аудитории. Взгляд этого выклок с или Жіння так, він просто парить в состоянии левитации. Просто Майкл фотографирует себя и нюхающего цветы, и занимающегося спортом или же выгуливающего собаку. Но все это делает не в обычных позах, а знаете, в вот таких, как мальчик с пальчиком вот одуванчик. Очень красивый, между прочим, у него инстаграм. И парень считает, что за 365 танцующих портретов он, по идее, сделает свой инстаграм супер популярным и интересным. И обещает, что на протяжении 3-4 лет создаст вот рок, это сумасшедшее художественное креатор танцевать, танцювати, yes. танцювати, і парити, і парити. Ну а тепер ми повертаємося до Америки. Виявляється, що американці зробили спеціальний гаджет, який буде контролювати чистоту вашого повітря. Точніше, її забруднення. Отже, як все відбувається, гаджет має назву має назву сенслі, і він якраз буде визначати, скільки там кількість пилу знаходиться у повітрі, також газу або ж інших речовин. І в результаті буде видавати всю інформацію на ваш смартфон. Ви можете прочитати, або ж навіть буде сигнал, якщо занадто забруднене повітря, і вам необхідно буде одягати маску, або ж або ж, наприклад, волову противогаз, например. Действительно, потому что система написана, что способна обнаруживать утечку газа, предупреждать о высоком содержании углекислого газа, дыма и мелких частиц. И вообще все это, естественно, создано для того, чтобы человеку обеспечить жизнь и безопасность. И при необходимости гаджет позаряжается с помощью микро-USB, а сейчас вообще собирает средства на серийное производство прототипа. Вот. И, собственно, надеемся, что в дальнейшем мы будем точно знать, как много свежего воздуха ежедневно мы отбираем себя и наши легкие а, рады, буду, будут, рады подобному приложению. Новые гаджеты, которые будем разглядать далее. Это наименьшая в мире правильная машинка. Мы узнаем с вами, сколько деревьев растет на земле. А также будем общаться и с основником, с основником проекта iHub Дмитром Подолеевым. И он будет рассказывать, почему украинцы изменяют Кембридж на Киев. Ура! мы скажем вам пока всего лишь до часа. На самом деле, до встречи в три.